Это складной вольер для кошек и собак. Они бывают разных размеров, от самого маленького до большого. Этот вольер вполне годится для дома. У него 2 двери, и все они на молнии. При открывании они фиксируются на липучках. Также есть отверстие для бутылочки с водой и карман для личных вещей. Дно отстегивается, его можно помыть. Сверху закрывается на сетку, она тоже на молнии. Можно взять с собой котейку на природу, пускай хоть посмотрит на эту красоту, а то он всю жизнь дома сидит.